Всем добрый день! Сегодня я хочу познакомить вас с одним продуктом с компании Siberian Wellness. Это горчичный гель. Это на самом деле для меня большая находка, так как у меня дети очень часто, к сожалению, кашляют. И я нашла выход лечения кашля без лекарств. Горчичный гель является улучшенной формой горчичника. Его не нужно пить, его нужно растирать. На ночь грудь растираете ребенку или взрослому, и уже с утра увидите результат. То есть результат долго сам себя не заставит ждать. Способ применения я вам сейчас расскажу. Тут вот небольшое количество геля наносить легкими массажными движениями на область груди, ног, рук и местности. Поэтому, кто страдает кашлем, даже лечат бронхиты этим гелем. Сейчас я открою вам, покажу, как он выглядит. Это вот такой тюбик, горчичный гель. На самом деле маленький, удобный, можно брать с собой в любое место, куда бы вы ни пошли или поехали. Пригодится. Испробовали на себе, точнее на ребенке. Эффект 100% есть. Поэтому пишите для заказа мне. Я буду рада. Жду ваших заказов. Очень советую к покупке.